В ефірі телеканалу Родана Бесіди про вічне. я рада вітати усіх наших телеглядачів. Збігають останні дні 2014 року. Він був надзвичайно складним і для усієї країни, і для багатьох із вас. Але все ж таки є і чимало приємних подій, які кожен згадуватиме з радістю і дякуватиме за них Богові. Зараз саме час підводити підсумки, і ми обов'язково поговоримо про те, що назавжди залишиться у нашій пам'яті. А почнемо з грудня, який видався надзвичайно багатим на подарунки православним криворіжцям. Грудень 2014 року особливо запам'ятається торжествами у чотирьох криворізьких храмах. Найперше варто згадати церкву на честь великомучениці Катерини, зведену на мікрорайоні північного гірничо збагачувального комбінату. Варто сказати. Що катерининська парафія найпершою була заснована у Кривому Розі, одразу після приїзду до міста, правлячого архієрея владики Єфрема. Але довгий час віруючим цього району доводилося молитися у тісному пристосованому приміщенні, доки на освяченому місці зросли стіни справжнього храму. Як довго ми з вами йшли до цієї події, сьогодні староста храму нагадав мені, що ми пройшли довгих 18 років з часу освячення, спочатку прилаштованого приміщення, а потім і цього місця закладення святих мощей. І сьогодні, дякуючи Божому провідінню, ми з вами звершили Першу святу літургію у цьому храмі. Исторически никогда в этом районе, на Севгоке не было храма. Последний исторический храм мы знаем о том, что он был в районе Тернов, где сегодня стоит памятник Ленину, где стоит филиал нашего музея, а этот район оставался неокормляемым. И сегодня, милости Божией, вашими молитвами, дорогой Владыка, мы имеем эту духовную радость, мы имеем эту духовную благодать. Пусть еще не все сделано, но то тепло, которое вы почувствовали, войдя в этот храм, хотя и отопление работает не на всю мощность. Я думаю, это тепло братьев и, серде... и сестер, парафиян наших, всех, кто приехал в ближайших районах, приходов, сел. Я знаю, что из сел люди поприезжали, потому что также ждали этой великой радости, чтобы первая божественная литургия состоялась и была в этом храме. Криворізьким синаєм свій храм на честь великомучениці називають православні городяни, адже тут зберігається камінь із святої гори. Криворіжці вірять, що свята Катерина з особливою прихильністю ставиться до Кривого Рогу, адже недаремно нещодавно до міста була передана часточка святих мощів цієї святої покровительки усієї центральної України, яка колись носила назву Катеринославщини. Тож віруючи сподіваються, що іще надійде час повернення історичної назви регіону та його столиці місту, збудованому навколо знаменитої козацької фортеці на честь святої великомучениці Катерини. 13 грудня в день святого апостола Андрія Первозванного. Відбулася перша божественна літургія архієрейським чином у храмі ікони Божої Матері Живоносне джерело, який знаходиться в районі 129-го кварталу. Два роки тому на цьому місці було освячено хрест на знак майбутнього храмового будівництва. За цей час парафія вже звела і тимчасове приміщення для молитви і організувала діяльність недільної школи за святковим богослужінням. Архіпископ Єфрем возвів настоятеля храму отця Андрія Рудницького у сан проти 3 січня перша літургія архієрейським чином відбудеться і при храмі Марії Магдалини, що будується на Гданцівці. Але владика Єфрем відвідував цей храм і в середині грудня, 16-го числа він звершив молебень із чином освячення трьох накупольних хрестів і центральної бані. На свято святої великомучениці Варвари. Купол і хрести були встановлені. Планується, що цей невеличкий храм також буде тимчасовим. У ньому молитимуться, доки зведуть величну храмову будівлю. А після цього тут розміститься недільна школа. Інгульчани в грудні також отримали духовний дарунок, третій храм на мікрорайоні. Дерев'яний храм на честь перших вітчизняних святих князів Бориса та Гліба звели у сквері Седнєва поблизу монументу слава. Відтепер. Це місце увічнює не тільки перемогу нашого народу над гітлерівськими окупантами, а й ратний та духовний подвиг славних предків нашого народу. Два брата, синов'я нашого равноапостольного князя Владимира, которые не пошли проти свого старшого брата святополка Окаянного, они прийняли мученическую кончину. со смирением, с кротостью, но это принесло им и великую благодать. От их мощей стали происходить чудеса. Они показывали свою духовную помощь, особенно полководцам великим, Александру Невскому, в ледовом побоище перед битвой явились они вдвоем. Дмитрию Донскому перед Куликовой битвой явились и укрепили, и эти одержали великую победу. И нам сегодня нужна ихняя помощь, потому что и наш народ, и наше Отечество сегодня в Брани пребывает, чтобы они поспешили на помощь и нашим воинам, полководцам. Далі їй мудрість, крепость, силу, отвагу, щоб вони прийшли домой цілими і неврідімімі. Заклали мощі у підмурівок майбутнього храму цьогоріч, 17 травня, майстри львів'яни розраховували завершити основні роботи всього за чотири місяці. І, хоча свячення відбулося не так скоро, як планувалося, втім. Це, напевне, все ж рекорд по швидкості будівництва серед криворізьких храмових споруд. Освятивши новий дім Божий, владика Єфрем особливо дякував усім, хто потрудився при будівництві духовенству, парафіянам, працівникам керівництву Інголецького гірничо-збагачувального комбінату, керівникам району та міста, майстрам-будівельникам. Фундатори храму отримали з рук архіпастиря високі церковні нагороди. 21 грудня відійшло до скарбнички історії новонародженої церквиці, яка вже готується зустрічати нові величні події. Різдво Христове і прихід нового 2015 року. Року тисячолітнього ювілею мученицького подвигу Перших святих Київської Русі князів Страстотерпців Бориса та Гліба. Ми дякуємо Господу за цей прожитий рік. Тому що Господь нам являв знову і знову великій милості. Ми відкривали храми Божі і освячували нові престоли, ми зустрічалися з нашими прихожанами за богослужінням, з нашою молоддю, з нашими дітками. І сьогодні насліддя Боже росте і шириться. Свята Церква має сьогодні великий послух бути з народом Божим. Ми сьогодні відчуваємо це особливо, коли так багато спокус появляється в нашому житті, і люди так важко розпізнають сьогодні добро і зло. А зло, як сказано, Писанні так хитро маскується під добро. І тому сьогодні, як і завжди, церква повинна проповідувати і проповідує, що істинним добром являється Господь і Бог. І коли ми дивимося на нього, ми з легкістю можемо йти правильним шляхом і не робити в своєму житті помилок. Наші бесіди про вічне. У нас на часі літературна сторінка. І я радо вітаю у нашій студії протирей Олександра Горовенка. Здравствуйте. Отець Олександр, ви сьогодні вибрали нам для розмови незвичайну особистість, я би сказала, Івана Андрійовича Крилова, дідуся Вітчизняної словесності. Чому ваш вибір впав саме на нього? Недавно я узнав, що книга Басін-Крилова була настольною книжкою. ну, якщо можна так сказати, преподобного Амбросия Оптинского. Вот этот преподобный на столе держал байки Крылова, а под подушкой у него лежало добротолюбие. В этом как бы выражается стиль общения преподобного Амбросия, который, общаясь с простым народом, он использовал шутки, прибаутки, говорил в стихотворной форме, то есть сам был способен к написанию Рифмованных каких-то строчек, и вот то, что святой такого уровня держал у себя на столе открыто подобную книгу, является весьма назидательным моментом для нас, христиан. Поскольку есть такая проблема в христианстве: что когда человек воцерковляется, человек приходит в церковь, он иногда совершают ошибку, отвергая всю, все культурное наследие, которое было до него, кроме того, что является сугубо христианским. Ну, там, священное писание, Ава Дорофей, Игнатий Бринчанинов, Исаак, Сирин Ефрем, Сирин Иоанн Златоуст, Василий Великий. Все. На все остальное, как бы, это обычно христиане только воцерковившиеся, иногда эта болезнь продолжается довольно долго и все остальное подобные люди отвергают как нечеловеческое не не церковные говоря что серафим Саровский в театр не ходил там и я не буду ходить и детям нельзя там запрещают с этой стороны как бы хотел заметить что если преподобный амвросий использовал Современного писателя в качестве назидательного какого-то момента, ну не знаю, то ли для себя, может для себя и нет, но как для народа, он использовал, использовал культурное наследие умных людей. Это научает и нас, христиан, не только знать свое, как Шевченко говорил, и чужому научаться, и свого не цуратись это научает христиан что христианин это не тот человек который читает только священное писание, только добротолюбие только Авудорафея. если он читает только эти книжки, то тут есть несколько как бы версий почему он так поступает он только воцерковился и не может насытиться той благодатью которую mm -hmm. вкусил. Вот он ее черпает, пьет и пьет. Он близок к святости, ему нет нужды, да. Он нашел пищу, которая подходит для его души, он ее питается. Либо вот такой перекос, когда человек сам себе запрещает того же Достоевского или там ну, Драйзера или что-либо, или фильм посмотреть какой-то хороший. Коли чоловік сам себе запрещає, обзиває це все ли сатанінським, ну можна сказати, Божьим творенням, то ли поріцає це. Напевно, тому що говорять, що дружба зі світом це ворожнеча проти Бога. І цим виправдовує те, що все, що в миру. воно є не Боже и воно не потребне. Ну, вообще, надо сказать, что все, что существует, оно уже благословлено Богом. Ничто вне Божьего благословения не может существовать. Даже, как это не парадоксально звучит, даже существование сатаны, это, он существует благодаря сопричастности Богу. Некой там в малой очень степени, это как бы высшая материя, об этом рассуждать я не могу, но то, что существование всего, все сущее существует благодаря причастию к Богу, это факт. И надо сказать, что все культурное наследие человечества, оно так или иначе причастно к Богу. Вообще вся культура человеческая, она закручена вокруг вопросов религиозных. Какая бы ни была книжка там, Который там Бог не упоминается вообще. Вся литература, она говорит, должна, по крайней мере, настоящая литература, говорит о самом главном, зачастую не называя этого самого главного. Ведь, скажем так, апостол Павел, который больше всех потрудился в благовестии, как он сам о себе говорит, Иоанн Златоуст, Василий Великий, Григорий Богослов, это те люди, которые были наполнены не только знанием священного писания, не только знанием там, ну, святых отцов, ну, скажем, даже святых отцов, которые были перед ними, там, апологетов каких-то, но они были наполнены знанием культуры современной им, там, оригена. Это же, несмотря на его такую печальную судьбу в церкви, то человек очень много сделал для миссионерства, для проповеди Христа. И сделали, вот и Ориген, и Василий Великий, и Златоуст, и, и все, кто много трудился, они э, такой огромный плод принесли благодаря причастности к всемирной культурной традиции, к знанию этой традиции. Они знали Мифы, они знали легенды, они знали историю. То есть они могли сказать, вот мы знаем священное писание, с нас mm -hmm. достаточно, но они на этом не останавливались. Они даже, скажем так, не останавливали свое обучение в этом направлении. Скажем так, Иоанн Златоуст, Василий Великий, величайшие умы, они учились в Афинах уже будучи христианами. Они там крещение принимали позже, чуть-чуть, но, тем не менее, жизненный путь их был определен. Они могли сказать, ну, зачем нам изучать там Платона, Аристотеля, зачем нам Плотина изучать или любого другого философа и мифы язычников. Но они так не говорили. Они потом эти все знания использовали для блага проповеди. И Современный христианин – это тот человек, который должен быть приобщен к культуре. Скажем так, если в XIX веке человек вместо театра шел, если он вместо всеночной шел в театр, то неминуемо как бы развратный и грешный человек. Но в наше время, если человек вместо лежания перед телевизором З бутилкою пива в руки йде в театр, це вже шаг на пути к Бога. — Ну тут ще треба сказати, що, мабуть, змінився репертуар театрів сьогодні, і той, який був у 19 столітті, <кій> все-таки більше інших п'єс зараз ставиться, ніж тоді, коли ставилися тільки розважання, якісь комедії, водевілі. — Ну, все залежить від уровня театру. Ну, сам себе дозволяє, поз наскільки театр цаніть. мнение народа о себе. То есть один театр не позволит себе там какую-то фривольную пьесу поставить, а другой это запросто. Mm -hmm. Христианин это человек, который включен в всемирную культуру и эту культуру активно использует. Это как бы факт из жизни Амвросия Оптинского, я считаю, назидательным для нас, что христианин должен ориентироваться в современной культуре. Он должен знать хорошую литературу, он должен слушать хорошую музыку, он должен смотреть хорошие фильмы. Изолироваться в этом мире не получится. Уже в пустыне мы уйти не сможем. Уже не то время. Есть избранные, которые могут mm -hmm. там уйти в монастырь. Да и в монастыре особо не скроешься от, от мира. Мир сам гонится за монастырем. Ну і власне, оскільки ми сьогодні будемо говорити про байки, то, напевно, треба сказати про те, що це досить давній жанр, тому що ми знаємо, існували байки, байкарі, скажімо так, в різних народах. Ми знаємо того самого Лафонтена, того самого Езопа, яких перекладав Крилов, були байки і притчі, і в інших народів. Чим для нас цей жанр, напевно, цікавий? От готовість, як би, к передачі. я заметил, что байка, она весьма похожа на притчу. Байка и притча во многом переплетаются. Притча — это повествование в иносказательной форме о каких-то высших материях, о чем невозможно сказать человеку, потому что он не обладает там, ревным да, знанием. Да, знанием, какой-то словесной базой, чтобы это Воспринять. Ну, приблизительно, как апостол Павел говорит: знаю человека, который 14 лет тому в теле или не в теле, был восхищен до третьего неба. То есть апостол Павел о себе в такой форме скромной говорит, что вот был он в раю и говорит, что он, то, что он там видел, невозможно передать нашими словами. Много притч, которые говорил Христос людям, они сказаны, как объясняют нам толкователи, сказаны не прямо Богом. Ну, к примеру, притча о богаче и Лазаре. Почему бы прямо не рассказать о тех отношениях в аду, в раю, в которых находятся люди, отношениях между собой, отношениях в зависимости жизни на земле и загробной участи человека, почему Бог прямо не рассказал человеку, толкователи говорят, что невозможно объяснить это. Наш словесный запас, он не имеет тех слов, которым mm -hmm. можно было бы объяснить те формы бытия, которые существуют за гробом. Алексей Ильич Осипов приводил пример говорит невозможно объяснить человеку, который не кушал киви, вкус киви. Угу. Невозможно слепому объяснить, что такое зеленый цвет. Невозможно глухому от рождения объяснить, что такое ноталя, что такое аккорд. Даже слушающему человеку, слышащему человеку невозможно объяснить, что такое музыкальная гармония, если у него нет слуха. Вот. Ему что что квинта что кварта что там секунда без разницы он это воспринимает как как один и тот же звук и притча она как бы говорит о том о чем нельзя сказать прямо поворачиваемся к байке байка она используется приблизительно с той же целью она говорит о таких вещах о которых невозможно говорить прямо но не в силу, высоты этих вещей, а в силу опасности для автора. Вот Крылов написал там свою первую байку и был вызван к Екатерине. Ему сказали, ай-яй-яй, больше так не пиши. Вот байка позволяет в завуалированной форме обличить недостаток человека, обличить, не называя имен. Это близко и к нашему времени, поскольку что-то у нас с каждой демократией, которую мы строим, получается концлагерь. При любой демократии есть часть людей, которым закрывают рот, вот, mm -hmm. используя государственный аппарат. Приходится возвращаться к байкам, чтобы как-то э, обличить mm -hmm. какие-то недостатки, и не только там чужие, может даже и свои, может недостатки присущие там, священникам, недостатки, присущие обществу священников, недостатки, которые существуют в церкви. Это все иногда бывает обличить прямо, это довольно сложно. Чтобы обличить прямо, необходимо иметь любовь. Тот, mm -hmm. кто имеет любовь, как говорил Августин, тот может обличать, кричать, наказывать, порицать, то есть любящий человек, ну как Христос, приходит к нему законник и говорит Ему, вот скажи, какая там заповедь больше всех в законе. Или приходит начальник синагоги и говорит, нельзя исцелять в субботу, приходите в другие дни. А он к нему, ты лицемер. Почему он так сказал? Потому что он, он есть любовь, он имеет на это право. Я не имею права обличать, поскольку у меня нет любви, вот честно признаюсь, нет у меня любви ко многим вещам, которые существуют даже в церкви, которые существуют в обществе, которые существуют в нашем государстве, и для этих вещей есть байка. Вот. Читай байку, обличай себя, гори от стыда, меняйся, обличай других. Не порицая их, поскольку не имеешь на это права. Вот как это делал Крылов. Он обличал, он выкрывал там пороки людей, не называя имен, хотя многие байки он писал под конкретные события, под конкретные личности. Личности себя узнавали, стили как могли. Притча показывает то, о чем невозможно сказать в силу высоты сказываемого предмета. Байка рассказывает нам о том, о чем невозможно говорить в силу опасности для говорящего человека. Вот для проповедника одна из самых больших бед, что люди зачастую слышат не то, что он хочет сказать. Об этом говорил сам Златоуст. То есть если у Златоуста была проблема, что он говорит одно, а люди слышат другое, То що говорить у нас, косноязичних. Ну тоді ми вже напевне байки почитаємо з вами наступного разу. А сьогодні я вам дуже дякую за те, що ви розповіли, чому такий вибір, і думаю, що наступна передача буде цікавою. Ангела хранителя. Час, відведений для нашої програми Збігає. У мене лишаються буквально лічені хвилини, щоб попрощатися з вами до наступної зустрічі. А що відбудеться вона вже у році новому, то я спішу привітати вас із новоліттям. 2015 рік принесе нам нові урочистості, пам'ятні дати та ювілеї. Ми відзначатимемо тисячоліття подвигу перших вітчизняних святих князів Бориса та Гліба, також 400-ліття утворення київських духовних шкіл. І я хочу побажати усім серед буденних турбот і яскравих торжеств не забувати про те, що є єдиним на потребу. Нехай ваші серця завжди будуть наповнені миром і любов'ю один до одного, щоб мир і любов запанували нарешті на нашій багатостраждальній землі. Радісних вам свят! Ангела всім хранителя!